Надо молиться так, как будто от этой молитвы зависит все твое будущее. Наш организм – это не батарея, чтобы заражать и держать его. Наш организм – это генератор, который рожает, производит энергию. Некоторые люди, они медленно, их убить охота. Я им в лицо говорю. Я говорю, послушай, ты умрешь скоро таким подходом. Жизнь, она для сильных людей создана. Слабых жизнь устраняет. Одежда изнашивается, телефон сломается, так? А знания, чем больше используешь, они приумножаются. Вы не должны думать, сколько платите за книгу, а вы должны думать, сколько теряете, если не читаете его. Понимаете, 1000 раз ты стучишь, может быть, 1001 раз кто-то дверь открывает. Жизнь – это то, что осталось, это не то, что прожили. Я потом пришел и сказал, послушай, уже полгода работаете, я хочу, чтобы ты вернула мои инвестиции уже. Она говорит, какую инвестицию, вы что? Там нету нормальной прибыли. Потом я ей сказал, принеси свои отчеты. Ей было очень неудобно их мне показать, но когда она мне показала, я сказал, любимая, видишь, как нелегко зарабатывать эти деньги. Одну проблему решаешь, приходишь к второму решаешь, приходишь к третьему. И это беспрерывно. Я просто это понял. Армысыздар алтын көрермен, сіздермен бірге журналист Жазира Байдалымын. Міне жарты жыл бойы білім, бақыт, байлық тақырыптарында сұхбаттар желісін дайындап келем. Осыдан 2 ай бұрын халықаралық деңгейдегі бизнес тренерлерді шақырып, сұхбаттасам деген арман туындады. Бүгін міне көз алдарыңызда арманымның кетігі қаланып жатыр. Бүгінгі қонағым атақты кәсіпкер, тәлімгер, мен және ақша, ТМД аумағында қалай миллионер атануға болады деген сияқты бестселлер кітаптардың авторы Сайтмурод Давлатов. Сайтмурод Раджабович, добро пожаловать в Казахстан. Очень рада вас видеть, приветствовать вас. В данное время я читаю вашу книгу «Стратегия мышления богатых и бедных людей». Очень познавательная книга. И мой первый вопрос звучит так. Как и почему вы стали публиковать книги? Здравствуйте, уважаемые зрители, уважаемые слушатели. Книга – это способ служить людям. В 2011 году, январь месяц, я прочитал свою собственную книгу, которую писал в протяжении 7 лет. Это книга «Я и деньги». Я тогда понял, что, например, мы же не можем современному человеку представить, что он не умеет писать, читать. Вот представьте, современный человек, он не способен писать, читать. Он же не может жить. Конечно, да. Это нереально жить, нереально, на современном мире жить. Вот точно так же я не вижу будущего человека, который не понимает о деньгах. И тогда понял, что мне нужно сделать что-то такое, чтобы эти книги были в каждом доме. Я не могу в каждый дом заходить, а книги могут. И я просто ставил перед собой цель, чтобы книгу использовать как инструмент, который могу служить еще большее количество людям. Я проводил семинары и так далее, тогда выступали, люди приходили ко мне в семинары, но не все же могут прийти ко мне в семинарах по разным причинам. У кого-то время, может быть, не совпадает в тот момент, когда в этом городе, или у кого-то, может быть, по деньгам не получится, у кого-то такое. А все делать бесплатно мы не можем, затраты большие, административные расходы. И поэтому я думал, книга – это хороший способ зайти в каждый дом и найти тех людей, кому она нужна. Поэтому я начал публиковать книги. Потом, правда, я, когда писал книги «Я и деньги», я столкнулся со многими барьерами в восприятии людей. Это очень трудно объяснить человеку, стать успешным. Вы знаете, это необычно. Все хотят, говорят все, я хочу быть успешным, я хочу быть богатым, но они найдут 1000 оправданий, чтобы это не делать. Они говорят, я хочу реализовать свой талант, я хочу быть счастливым, я хочу быть успешным в жизни. Но они делают абсолютно все противоположное. Понимаете? Хотят одно, делают другое. Я это реально не мог понять, почему так. Поэтому начал много вникать в это, много изучать этого, общаться с успешными и наблюдать. Исходя из этого, написал книгу «Стратегия мышления богатых и бедных людей». Там вы пишете, что различия между ними, они даже детальные, глобальные, ну всего получается 32 различия. Сейчас их 56. Сейчас даже 56. 56. Я продолжаю работать над это направление. Список на этом не кончается, получается. Ну вы понимаете, это, оказывается, знание такой вещь,
Это бесконечно какое-то такое. Я продолжаю. Когда книгу выпустил, тогда было 32, а сейчас их 56. Книги я написал по такой методике, что они остаются актуальны спустя 10 тысяч лет. У них есть некий алгоритм, который особенный. Я не написала мода, я не написала фишки маркетинга, я не написала какие-то инструменты, которые там через год устаревают. Нет. Я написала сущность человека. Хоть через 100 лет человек все равно хочет быть реализованным. И человек не изменится. Он все равно хочет найти свою сильную сторону, и он все равно хочет добиться чего-то. Все книги написаны именно по такой алгоритме, что каждая книга одну параметр жизни человека улучшает как алмаз. Каждая книга одну его параметр жизни оттачивает. Оттачивает его, там, любые эти мои книги, они такие. Поэтому я убежден, что Бог даст, нас не будет через 1000 лет, но книга останется. И они будут помогать. Поэтому они простыми языками написаны, они доступным языком, они легко читаемые, они, когда человек читает их, он пойдет что-то делает. Вот это самое главное. Это, вы представьте, как много раз я каждой книге повторно переписал. Я иногда несколько страниц распечатал, отдал людям, сказал, почитай. Они читают, я говорю, как тебе эта книга? Он говорит, ничего не понял. Я думаю, ух ты, я начну заново переписать. Потом я опять печатаю, несколько людям опять даю. Почитайте, посмотрите. Я говорю, ну как тебе? Он говорит, вообще классная книга, мне так понравилось, вообще классно, супер. Я говорю, а что ты делал? Он говорит, нет. Я говорю, о, значит, нету какой-то инструмент, который толкает к действию. Значит, он что-то не понял. Может быть, мотивирован, но не понял. Получается, те люди, которые, прочитав книги, не переходят к действиям, получается, они недопоняли материал. Да, да. Потому что сейчас много людей среди нас, молодежи, которые начитаны, покупают разные курсы, у них мотивация сполна, но они все равно не переходят к действиям, продолжают читать книги и покупать курсы. Да, нужно, чтобы хотя бы какое-то небольшое действие было. И поэтому я переписал книги много раз. Книги свои я прописал много раз. И теперь я, когда встречаю людей, они приходят мне и говорят, знаете, я прочитал вашу книгу, она изменила мою судьбу, она изменила мою жизнь. Я почитал в отзывах, книга «Долги тают на глазах», внизу человек пишет, там, это пишет, странная книга, 13 лет были в долгах, начали эту книгу читать, я очень читаю медленно книгу обычно, уже 3-й месяц читаю эту книгу, я книгу половину не читал, половину долги закрыл. Понимаете, книгу половину не читал, пишет, я книгу читаю, делаю, еще книгу не завершил, но половину долги закрыл, 13 лет был в долгах. Видите, значит, инструменты, которые заставляют делать. Вот это было очень важно для меня. Поэтому я все свои книги держу вот эту доступность, уровень понимания. Я не ориентируюсь на 5% или 2% сами гении, или 15% сами умные. Я ориентируюсь на самого последнего, который, если он понял, значит, масса поймет. В книге «Стратегия мышления бедных людей» вы говорите, что богатые, они не акцентируют свое внимание на расходах, они фокусируются на доходах. Вот у вас богатое мышление, вы пишете книги, значит, выпускаться книги, вообще публикация книги приносит какой-то определенный доход же, потому что если бы он доход не приносил, вы бы этим не занимались. Ну, согласно мышлению. Да, смотрите, книга должна принести доход, чтобы содержать себя. Огромные затраты на него, огромная команда работает на него. И любой проект, который сам себе не могут содержать, этот проект все равно рано или поздно придется закрывать. И люди должны учиться за знание платить, потому что за невежество больше тратят они. Они оплачивают за невежество Ошибки намного дорого больше. стоят. За ошибки, за нехватку знаний. Понимаете, это очень важно. В одном своем книге я написал слова Джим Рона. Он говорит, Джим Рон, что вы не должны думать, сколько платите за книги, а вы должны думать, сколько теряете, если не читаете его. Это правильно. Я когда эту фразу прочитал, я был в восторге от этой фразы. Вот знаете, книги на самом деле меняют мышление. И вот мои сверстники, они все хотят быть богатыми и успешными. Все молодежь сейчас так. Да. Современный человек все так. Ни один современный человек не хочет оставаться бедным и неудачником. Ни один. Это действительно И так. потому они больше интересуются онлайн-профессиями. И возникает вопрос, а что станет с университетами и со старыми профессиями?
университеты все равно будут существовать, потому что без них не обойти. Без них не обойти. Может быть, в будущем, через 20-30 лет что-то изменится, но я считаю, что социальное мышление формируется в университетах. У меня профессия, один из моих профессий – это психолог. Да. Один из Вы доктор профессий. психологических наук. Да. И один из моих профессий. Как раз я именно в этом сфере учился, да, социальный психолог, именно в этом направлении. Я внимательно смотрю на поведение людей, которые каждый день сидят в компьютере. Они какие-то холодные становятся со временем. Они холоднодушны становятся со временем, понимаете? Они не чувствуют ответственность. Поэтому социальные состояния, умение в обществе находить себя, найти себя, показать себя, быть успешным в обществе – это необходимая черта и любого личности, любого человека. Поэтому очень важно, чтобы эти вузы, они очень нужны. Они закладывают в сознание человека определенные способности, которые раскрывают человека. Давайте возьмем математика. Перед человеком, например, есть задача построить дом. Это, хочешь не хочешь, у любого человека есть жилье обеспечить себе. Да, да? конечно, да. Вот это математика, вот задача, решай. И человек, который математическое мышление имеет, он ищет способности, какие ресурсы, откуда, что, чего, и как математическая формула, что закладывать, что дополнять, откуда это делать, чтобы получать этого. Это реальная математика. Я каждый день решаю определенные задачи в бизнесе. Каждый божий день я решаю сотни задач, потому что так надо. Это математика. Ты сидишь и размышляешь, думаешь, откуда это человека найти, это ресурс. Откуда найти там того деньги, откуда найти того, откуда там. И какие решения более подходящие, какие неподходящие. Поэтому, когда мне люди говорят, что как будто в школе не обязательно учиться, в вузе не обязательно учиться, я этого не придерживаюсь, честное слово. Они просто взяли 2-3 человека примером, они говорят, вау, там Стив Джобс бросил учебу, да. или там Билл Гейтс бросил учебу. Я говорю, учебу. стоп. Ты сначала научись поступать в те вузы, которые они поступили сначала. Гарвард, Стэнфорд. Да ты сначала попробуй туда поступить. А чтобы туда поступить, у тебя должен быть очень высокий интеллект, во-первых. Во-вторых, но они ушли от уровня образования к самообразованию. Но это следующий этап. Она происходит на базе высокого образования, образованного человека. Понимаете, это очень важная вещь. Они ушли от общего образования к самообразованию после того, когда каждый из них понял, что уже вот какой путь выбрали в жизнь, что его очень четко надо, какие навыки ему нужны, он уже понял. Но извини, вот это общее образование, да, это довело его, что он понял. А потом они, может быть, с 2-го курса или с 3-го курса поняли, что 3-5 лет не надо тратить время, лучше фокусироваться на то, что твое, чтобы экономить жизнь. Они это делают. Но извините, сначала до этого дойти надо. Любой успешный человек очень много учится. И самообразование является главным навыком у них, главным навыком. В любом сфере. Неважно, это спорт, неважно, это наука, неважно, это музыка, политика или бизнес. В любом сфере самообразование – фундамент все. Возьмите Илон Маск. Он говорит, что когда пошли фастфуды, кино, Голливуд и так далее, все побежали туда, а я изучал все советских физиков. Он так говорит. И вот результаты, они все до сих пор ходят по кино и гамбургеры кушают в фастфудах. А я создаю чудеса. Так же получается. Получается так, да? Да. Хорошо сказали, благодарю. Задмурат Ражапович, например, я обычный предприниматель, стартап, да? У меня свой сайт на казахском языке про бизнес и мотивацию. И я сейчас стала помогать экспертам написать свою книгу. То есть я вместе с ними хожу, беру интервью и превращаю их знания в книги. Все началось с моей книги, с вашей книги, да. Переводила ли? Да. Получается, фундамент заложился так. Появилась идея. Идея появилась. Это всегда так. Видите, от чего-то рождается что-то. Да. Это всегда так. И у меня вопрос. Я тоже сейчас столкнулась с такой проблемой, что не хватает хороших журналистов, хороших менеджеров. Ну, потому что люди не хотят работать, например, за среднюю зарплату с 9 до 6. Многие хотят там на 2 часа пришел, то-то сделал и ушел и забрал деньги. Вот как быть с этим? То, что люди не хотят работать по полному графику с 9 до 6. Да, я постоянно с этим сталкиваюсь. Поэтому я сейчас большинство своих людей привяжу к сдельной работе. Сдельная работа. Просто начал я не контролировать людей, я начал контролировать конечный результат. Контролировать не людей, Не людей, конечный конечный результат. Да, конечный продукт.
точные задачи ставлю и дедлайн ставлю. И говорю, вот у тебя такая сумма. Мне все равно, ты утром делаешь, вечером делаешь, выходной делаешь, когда ты делаешь. Мне все равно. Главное, что к этому дню у меня был продукт готов. И вот так. А потом составляем, конечно, промежуточный контроль. Промежуточный контроль, что когда, например, сколько-то страниц он писал, например, я должен посмотреть, чтобы не получилось, к концу месяца он приведет мне совсем не то. Да. Чтобы так не было. Промежуточный контроль. Это для вас самый подходящий момент. То, что вы сейчас сказали, потому что таким образом вы найдете самых суперактивных ребят, ответственных ребят. Если он вовремя... Одна задача, я иногда 3 человеку даю. Оставляю тот, с кем могу работать. Я беру на стажировку всегда 3. Остается сильнейший. Всегда беру 3 на стажировку. Потом оставлю того, с кем, у кого, скажем, я как подберу этих ребят, у кого, скажем, что есть компетенция или потенциал. Либо компетенция классная, профессионал, либо потенциал есть. Вижу, что могут расти. Второе, кто быстро выходит в контакт. Мне надо, чтобы человек постоянно был вовремя на связи. Это важная вещь. Это необходимая вещь. И третье, может ли он как команда работать. И четвертый, вот его энергичность. Нужен человек, который, знаете, у него есть харизма, он не дохля, вот, уставший. Мне не нужны уставшие люди. Я ненавижу из них, честное слово. Я говорю всегда, некоторые люди, они медленнее, их убить охота. Я им в лицо говорю. Я говорю, послушай, ты умрешь скоро таким подходом. Жизнь, она для сильных людей создана. Слабых жизнь устраняет. Посмотрите, когда человек стареет, слабеет, жизнь его устраняет. Дерево, которое слабеет, сломается, превращая в песок. Сам мир создан по такой правиле. Значит, надо работать над собой и всегда отточить себя, накачать себя умственно, во всем заражать себя. А если ты это не делаешь, ты устаешь, и у тебя истощается энергия, и ты никому не нужен. Сейчас человек, который не двигается с ногу времени, он остается. Он сильно стоит общества. Ну, многим не хватает сейчас энергии, и поэтому появляется вот эта вялость, усталость. И тоже многие не знают, почему вот не хватает энергии. Ну, тут опять получается проблема касается мышления, да? Из своего опыта, то, что я постоянно с людьми работаю, я это постоянно вижу, когда у человека истощается энергия, когда он постоянно фокусируется на проблеме жизни, на препятствии, барьере. Просто дело в том, что наш мозг устроен таким образом. Стоит, чтобы забить свои цели, тут же перед сознанием появляются барьеры. А это начинает давить на человека. Человек, куда бы ни посмотрит, он начинает видеть много трудностей. Это приведет к мышлению потом. То есть все начинает, ой, давай потом сделаю, давай не сейчас. Ну сейчас у меня желания нет. Давай так, сейчас сила нет. Это приведет к состоянию, понедельника начну и так далее. И начинает накапливаться. И со временем настолько накапливается, что сознание, вот тот момент, где процессор, который крутится, скажем, давайте языком компьютера говорю, легче понимать, да? Если вы много загружаете информацию в компьютере, когда его диск полностью заполнен, процессор станет медленнее. И наступает момент, когда начинает зависать. Да. Сознание человека похоже на этого. Это похоже на этого. А когда люди говорят, что у меня вот выгорание, сила нет, того, я говорю, у тебя сознание заполнено незавершенными делами. У тебя места не осталось. Ты куда бы ни посмотришь, любой параметр своей жизни, тебе кажется, что невыносимо, трудно. Туда смотришь, здоровье проблема, сюда смотришь, с детьми проблема, туда смотришь, мужем проблема, женой проблема, на работа, долги, того. И это недоделано. Поэтому у тебя энергия истощается. На самом деле наш организм это не батарея, чтобы заражать и держать его. Наш организм это генератор, который рожает, производит энергию. Первое, что надо делать, надо использовать упражнение 30 дней. Ты распишешь все эти незавершенные дела и по одному, 30 дней по одному решаешь. Если в течение 30 дней не завершилось они, и дальше. И с этого момента, то есть ты продолжаешь опять делать, но надо стараться по одному начинать. Начни с того, что тебе сейчас по силам. Начни с того, что тебе легко удается. Потому что любое завершенное дело вдохновляет человека. И самое интересное, любой цель, которую человек достигает, это добавляет уверенность, энергия дает.
ты начнешь попасть в поток, ты начнешь производить энергию, организм начнет. Я сейчас буду говорить на 3 уровнях энергии, и они у тебя очень важны. И любой цель, которую достигаем мы, она вдохновляет, развивает уверенность, и у тебя больше умственной энергии, желание еще больше делать, желание еще больше и так далее. Потому что ты видишь результат. Ты видишь результат, и это тебя мотивирует. И дальше. Поэтому первое, надо начинать именно с этим, незавершенное дело. Второе, что касается физически, это очень важная вещь. Физически, то, что касается. Надо делать то, что действительно дает легкое удовольствие. Я людям иногда говорю, самое важное, выспаться надо. Это очень важная вещь. Просто оставь все, иди выспись. Потому что если ты будешь в состоянии усталости принимать решения, много твоих решений ошибочные или ближе к ошибочным. А успех от чего зависит? От качества решения, которое принимаем. Если принимаем правильное решение, мы приближаемся к своей цели. Если принимаем ошибочное решение, отодвигаемся от цели. Дальше, третье, приписывай свои достижения. То, что ты в жизни что-то же достиг, так не бывает, что... я не видел человека, который ничего не достиг. Что-то достиг, приписывай все свои достижения. У тебя будут расти уверенность, самооценка. Ты таким образом поднимаешь свою самооценку и так далее. Иди, не знаю, займись спортом. Что-либо, теннис, очень хорошо освобождает мозг, потому что ты постоянно фокус держишь на это шаре. Или иди просто в тренажерный зал, накачай энергию. Тупо иди это делай. Вот просто иди это делай, у тебя тело начинает генерировать энергию, у тебя уверенность растет. Сила появляется. Или иди просто как минимум хотя бы ходьби по горе. Иди просто погуляй по горах. Просто иди походи. Бассейн помогает, выносливость развивает и так далее. Я имею в виду плавание. Что-то надо делать. Следующее, молитва помогает. Молитва очень сильно помогает. Она дает надежду. Видите, на каждый уровень. Я сказал, умственная энергия, физическая и духовная энергия. Молитва. Молитва очень очищает сознание и дает крутая надежда. Когда ты молишься, ты уже не ты уже соединен с Всевышним, а сила Всевышнего могущественнее. Но надо молиться с такой состоянием, что 3 показателя соблюдать. Первый, молиться так, что полным пониманием, полной уверенностью, что моя молитва будет услышана. И второе, что моя просьба будет исполнена. Вот таким. И третье, надо молиться так, как будто от этой молитвы зависит все твое будущее. Это очень сильно помогает. Надо еще, следующее упражнение, надо писать причины, ради чего ты живешь. Какие причины у тебя вообще? Что ты хочешь оставить после себя? Или что для тебя важно, иметь ценность? Семья, дети и так далее. И я эти вещи делаю, потому что у меня много дел, очень много работы надо делать. И мне часто моя команда говорят, мы поражаемся вашей работоспособности. Я говорю, нет. У человека дает энергия, сила, ритм жизни. Это его миссия, это его видение, то, что у него в голове. Куда двигаешься. Вот это очень важно. Фокус в цель и вперед. Ну что? Я каждый раз, когда вот эти барьеры сталкиваюсь, я начинаю думать, цель. Это мелочь какой-то, это барьер или это проблема. По сравнению с той целью, которую хочется оставить после себя и так далее. Поэтому ты заново возьмешь и двигаешься вперед. Потому что понимаешь, что шаг назад делать не поможет. Руки опускать вообще не поможет. То, что ты сделал сколько лет, ты же не хочешь все вычеркнуть. Поэтому, значит, единственный способ – шаг вперед. Все. По поводу энергии. Например, страх, он придает энергии в некоторых случаях, но и забирает энергию. Вот в связи с последними событиями все это тоже сказалось на экономику Казахстана. Люди боятся завтрашнего дня. Люди начали массово скупать сахар, скупили. Сахар? Ажиотаж у нас был в нескольких городах Казахстана. Вот как избавиться от этого страха? Я вот разговариваю со многими, например, с родными. Они смотрят новости и боятся. Такой будет чуть-чуть. Но мы от голода не умрем. Потому что мы в современном мире живем. В современном мире уже лучшие технологии, лучшие способы, доставка любого продукта и так далее. Есть альтернативные варианты и так далее, и так далее. Мы сейчас не живем в древние времена, так что не надо беспокоиться за сахар или что-то-нибудь такое, не надо беспокоиться. Самое главное – оберегать нервы, здоровье и продолжать. Просто продолжать жить и двигаться в сторону своей цели.
Так легче пережить эти трудности. И не надо много смотреть эти новости. Война – это на развлечение. Лучше не смотреть. Честное слово, я ничего не смотрю. Честно скажу вам. Почему? Потому что я видел войну. Я знаю, что такое война. Я видел гражданскую войну, как убивают перед твоими глазами невинных людей. И знаете, может быть, для кого-то это так развлечение. Для кого-то такое это забава, говорит о войне. Это такая большая глупость. Мир – это самая большая победа. Это действительно настоящая победа, это мир. Жить в мире – это большое достижение. Если вы тяжело приносите эти вещи, да лучше не смотрите. Лучше думайте о своем будущем, двигайтесь вперед. Все равно жизнь будет продолжаться. Войны были в истории, они, скорее всего, будут. Ничего не поделаешь с этим. Война – это всегда кризис. Кризис кому-то дает рост, а кто-то, наоборот, убивает, умирает как бизнес, как компания. Да. Вы в одном из интервью сказали то, что во время кризиса вы стараетесь масштабироваться, а когда все хорошо, вы, наоборот, стараетесь сохранить то, что есть, и приумножить. Да. Сейчас вот тоже очередной кризис, и многие опять не знают, что делать. Например, инфобизнесмены, те люди, которые продают курсы на площадке Instagram, пострадали. То есть как быть инфобизнесменом? Не традиционным бизнесменом, а именно инфобизнесменом. Как им выживать в таких ситуациях? Которые по интернету продавали, Инстаграм и так далее. Видите, например, я создал свои бизнесы, чтобы риски уменьшить. В 2008 году я пережил это все, и сильно было банкротство, долги и так далее. И я тогда понял, что буду построить бизнес, который не зависит от валюты, не зависит от политики, не зависит от экономики одной государства. Я построил бизнесы разных стран и разными валютами работаю. Понимаете, вот если у этого инфобизнеса один был платформа, это только Инстаграм, ему тяжело. А если у него несколько было платформа, был YouTube, был Контакт, были что, ему не сложно, он продолжает. Сложно тому, кто в одном сидит. В одном, скажем, Инстаграме, да. Например, только Инстаграме сидел, и это был его основной поток людей. Поэтому вот это показатель. Это показатель, что ничего постоянно не бывает. Поэтому в каждого инфобизнеса я рекомендую, берите урок, и прошлое не изменишь, но будущее может быть готовы к этому. Начните с того, что просто сделайте хотя бы больше 5 каналов, больше 5. Facebook, Instagram, YouTube, еще что-то, Контакт, еще там Рутуб появился или еще что-то появится и так далее. Почему? В чем-то из них вы будете успешными, там TikTok и так далее, в чем-то из них, чтобы воронка была побольше. Это то же самое. Это то же самое, как традиционный бизнес. Традиционный бизнес, я всегда людям говорю, открывай более 7 магазинов. 7 магазинов держать в одном направлении выгоднее, чем одно магазин держать. Потому что административные расходы одни и те же. Бухгалтер одинаково платишь, администратор одна, закупщик одна, реклама одна, но только доход больше 7 магазинов приносит. То же самое для инфобизнеса. Просто делай несколько страниц и все. То же самое контент можешь просто разные площадки разместить. Это что касается инфобизнеса. Потом вы сказали, период кризиса я расширяюсь. Я так и делаю. В бизнесе, если я просто анализировал, всегда бывает состояние рынка 3 уровня. Растущий рынок, стабильный рынок и когда кризис. Другого нет. Всего 3 уровня. Когда я начал это несколько раз анализировать, каждые 7-8 лет, от 5 до 8 лет повторяется это. Она меняет направление. Где-то есть растущий рынок на какие-то отрасли, а другие отрасли стабильно идут. А когда кризис, много отраслей спад. Значит, что надо делать? Надо стараться выявить растущий рынок и стараться инвестировать в этот растущий рынок, и либо открывать бизнес в растущем рынке. А в стабильном рынке накопить капитал, потому что стабильный рынок только через операционную прибыль много не зарабатываешь. А все миллионеры, миллиардеры я анализировал, они стали миллионерами, миллиардерами либо в растущем рынке, либо в кризисе. И тогда я начал эту стратегию разработать, и она мне помогает, она дает результат, крутой результат дает. И в период кризиса я всегда расширяюсь. Когда кризис, я всегда расширяюсь. Представьте, в голове моей команды, что происходит. Везде они ходят, друзья все говорят, ой, сокращение, бессодержательный отпуск, 150 и так далее. Я в период кризиса поднимаю зарплату.
Правда, не все мои организации сейчас получается, но я это делаю. Я поднимаю зарплату ключевым сотрудникам, и премии хорошие даю. Что происходит в голове человека? Везде он ходит, все переживают, он начинает видеть, что ему наоборот. Мы расширяемся, развиваемся, он уверенный становится, он начинает, его вера в компанию больше, и вера в лидера становится больше, что мы хорошая компания. Сіз дәл қазір өте пайдалы сұхбат көріп отырсыз. Бірақ өзгеру үшін әрекет жасау керек. Бір нәрсенің өзгергенін қаласаң, бір нәрсені өзгерт дейді. Ал егер керісінше өзгелердің өмірін өзгертетін кітап жазуды армандасаңыз, онда Байдалы баспа үйінің қызметін ұсынам. Біз осы уақытқа дейін Сайтмұрат Давлатовтың 4 кітабын қазақшаладық, 1 орысша және 2 қазақша кітапты нарыққа шығардық. Бестселлер кітабыңызды жарыққа шығару үшін Байдалы баспа үйінен консультация алыңыз. Ол үшін менің инстаграмыма немесе Байдалы баспа үйінің инстаграмына хат жолдаңыз. Сайтмұрат Ражапович, как вы смотрите на тех людей, которые ради знаний, берут кредит или рассрочку? Как вы к этому относитесь? Ради информации, ради знаний, да. Образования? Да, берут, например, рассрочку. Было бы хорошо, если они будут брать ради образования. Но мне очень жаль, что они это берут ради машины, они берут ради ремонта, они берут ради свадьбы, а потом через года эта свадьба, эти дети расстают и так далее. Большинство берут ради таких ненужных расходов. Если человек берет ради образования, это еще более выгоднее, чем другое, потому что образование помогает ему найти себя в жизни. И ради образования он много не берет. Вот смотрите, машины берут на 10, 20, 30 тысяч долларов кредиты, да? Но ради образования вряд ли они берут такие деньги. Они берут ради образования, не знаю, чем 1000 долларов, 500 долларов, ну ладно, 5000 долларов. Но образование, она окупается. Это лучше, чем тот. Я тоже, когда попал в долгах, брал долг, пошел учился. Я брал долг у своего друга и пошел и учился. Потому что денег не было, и около 3 миллиона долларов было долги. Не было возможности справиться с этой ситуацией. И я понял, что с этими мозгами я не изменю свою жизнь. Я не могу, тот состояние, тот сознание, которое у меня был, я не был способен решать эти задачи. Я сказал, мне нужны деньги. Я занимал деньги и пошел учился. Но зато я учился, и когда я учился, я вернул эти деньги зато, и зато знания остались у меня. А потом у знаний есть такая особенность. Понимаете, почему я говорю, что лучше бы эти люди брали кредит за знания, чем на что-то другое. Смотрите, когда они покупают мебель изнашивается, когда используешь. Одежда изнашивается, телефон сломается, так? А знания, чем больше используешь, они приумножаются. Это намного лучше. Так что, уважаемые слушатели, если вам ваше качество жизни устраивает, но вы видите какое-то место, там, что если пойду на это учусь, это поможет мне, не бойтесь, идите, берите, учитесь. Это лучше, чем продолжать жизнь в том состоянии. Это намного лучше. Я сам так делал. И знания останутся у вас навсегда, всю жизнь. Они не изнашиваются. Они не просрочатся. И самое интересное, они всегда с тобой. В любом месте. Но не надо подряд ходить везде, куда тебе не надо. Давлатов так сказал, значит, можно пойти подряд брать кредиты и потом ходить там, надо, не надо подряд, но это не надо делать. Просто идите туда, только то, что помогает достигать цели, и все. Почему люди берут долги? Потому что у них не хватает. А почему не хватает? Значит, не хватает способности зарабатывать. Значит, ценности мало создают. Надо научиться создавать какую-то ценность и фокусироваться на продаже этой ценности. Все. Найти людей, кому нужна эта ценность. Продавать больше эту ценность. Тогда деньги будут всегда. Формула такова. Создай себя. Создай свой рынок. Расширяй свой рынок. Все. Например, продвигай себя сам. Ищи людей, которые продвигают тебя. Присоединись к команде, которая продвигает тебя. Присоединяйся с людьми, с которыми ты можешь показать свой талант, свою способность. Продвигай себя, ищи. Не надо сидеть, ждать, жаловаться. Ко мне иногда приходят некоторые профессионалы и говорят, вы знаете, сейчас профессионально никто не ценит того опыта. Я говорю, послушай, ты перестань жаловаться жизни. Перестань. Если один человек не ценил тебя, это не означает, что ты такой плохой. Если золото отдашь человеку, который не понимает, он думает, это стекляшка или что-то плохое. Иди просто там, где тебя ценят. Наверное, может быть, ты не тем людям показываешь, может быть, не с тем работаешь просто. Ищи свое место, не надо, ты же не дерево.
чтобы если отсюда туда отодвинуться, ты высохнешь. Двигайся дальше. Двигайся, продвигай себя сам. Я так и делал в жизни. Меня никто не продвигал. Мне пришлось много тысяч закрытий, двери стучат. Далеко не пойду. Вы знаете, сколько раз даже элементарно вот это меломания пошел, чтобы поставили мои книги? Огромное количество раз. Огромное количество раз. Вы знаете, это очень важно понять. Ну что, кто-то тебе говорит нет. Ну что, кому-то не нравятся твои подходы. Ну что, кому-то ты сам не нравишься. Ну что, понимаете, 1000 раз ты стучишь, может быть, 1001 раз кто-то дверь открывает. Поэтому продвигай себя сам. А третий, расширяй свой рынок. Нельзя останавливаться на одном, потому что все, что не расширяется, она рано или поздно приходит к позиции сокращения. Нужно постоянное расширение. Вот это 3 формулы, кто соблюдает, он все равно станет успешным. Я проводила опрос среди своих читателей Инстаграма. Знаете ли вы Довлатова, читаете ли вы его книги, смотрели ли фильм? И какой бы вопрос вы на моем месте задали бы ему? Да. И был такой вопрос. Многие не знают уделять время семье или заниматься бизнесом. Считают, что успевать в одно и то же время и там очень трудно. А у вас бизнес в 23 направлениях, да? Если эта информация 24 актуальная. 24 бизнеса 24, и да? 3 социальных проекта, 27. 27 проектов. Да. Благотворительный фонд есть, Хоне Дониш есть, это Дом знаний, они социальные проекты. Социальные проекты. Да. И у вас есть семья. Да. Как вы успеваете? И как нам успевать, получается, и время уделять детям, Да, и да. создавать что-то свое? Как находить на это время? Знаете, вообще наше общество интересное. Оно колебается, как маятник, то туда, то сюда. Например, какое-то время было модно постоянно говорить о самореализации, личностный рост и так далее. И люди головой ушли туда. Личная жизнь, тут я имею в виду личностный рост и так далее, и так далее. Головой ушли туда и так далее. И большинство туда ушли и забывали про семью. А сейчас очень модно, много говорят, сколько времени выбрать семью, детям и так далее. Сейчас в данный момент вот это пошло. Да. Это последние 2 года тренд такой. Тренд Куда пошло? такой, да. Все люди, как с семьей, как с детьми, как время выбрать и так далее. Нужно научиться жить как потоки жизни. Это что значит поток? Всегда я привожу пример от природы. Почему? Потому что Всевышний создал природу для нас как примером. Я начал наблюдать, просто начал наблюдать. Например, когда ты делаешь бизнес, надо делать бизнес как река, чтобы она спокойно текло. Посмотрите, река течет день и ночь спокойно и беспрерывно. Но так не бывает, что понедельник есть, вторник нет. В реке же нету выходной, он же не отдыхает, стабильно течет. То же самое, с семьей надо построить так отношения, чтобы она легко двигалась, чтобы ты не выживал от себя, чтобы просто вот так с семьей жить, вот так постоянно так. Ты же не можешь речку толкать, чтобы она быстро текла. Это невозможно. И я просто 24 часа сутки есть, это проходимость нашей жизни, 24 часа. Ты его не можешь больше, меньше делать. Я не знаю, сколько лет осталось, остаток. То, что прожил. Жизнь – это то, что осталось, это не то, что прожили. Понимаете, жизнь – это то, что осталось. Ты с этим можешь что-то делать. А то, что прошло, это уже не жизнь, это уже история. Это уже память. Вот это надо понять. Вот это надо точно осознать, что жизнь – это то, что осталось. Поэтому мы можем его использовать каждый день по 24 часа. Я просто для себя разделил его на 4 этапа. Я сплю 6 часов, не менее 5 часов. Иногда, когда дороги туда-сюда, правда, это меня истощает в последнее время. Иногда 4 часа, 3 часа, потому что ночью с рейса самолет. Вот этот график забывает иногда. Но я постараюсь спать 6 часов. А 6 часов я отдаю работе. Хоть у меня сколько бы бизнесов не было, я 6 часов даю работы. Больше я не даю. 6 часов я работаю. Стабильно. Даже вот это очень важно. 6 часов самообразования. Тренинги я ввожу в категорию самообразования. Я учусь. Я реализую частично свою духовную миссию через тренингах и так далее. 6 часов я работаю, постараюсь работать, вести бизнес и так далее, и так далее. И 6 часов духовное служение.
Вот в духовное служение я вношу семью, детей. Мне нужно, чтобы хороших детей воспитать. Это очень важно для меня. Их будущее для меня очень важно. Поэтому у меня график. По этой графике работаю со своими детьми. Я расписал себе ценности своей жизни и соблюдаю эти ценности. Ценности как отец, ценности как муж и так далее, и так далее. Я их просто соблюдаю. Иногда бывает, что какую-то неделю какое-то из этих направлений преобладает, потому что какая-то срочная проблема появилась, какая-то работает. Но решая его, обратно я возвращаюсь в этот поток. Вот в этот поток я живу. И это нормально. Это нормально. Может быть, я не так много уделяю время семье или не так много какой-то сторону. Я все просто в рамках река. Все должно спокойно течь. И тогда меньше нервотрепка, и как-то спокойно делаешь это все. А если что-то прямо сейчас не получается, я верю в том, что Всевышний, значит, лучший результат готовил для меня. Бывает такой момент в бизнесе, партнеры какой-то момент решаются уйти, и все проблемы остаются мне. Бывает какой-то момент, какой-то ключевой сотрудник решил там что-то по-другому делать. Бывает, что какой-то наш продукт оказался не то. Мы на него вложили много денег, много усилий, энергии. Бывает, но это не повод нервничать. Это не повод сидеть. Потому что я просто хорошо понял, что путь к успеху – это беспрерывное решение проблем. А мы хотим жить без проблем. А так не бывает. А так не бывает. Одну проблему решаешь, приходишь к второму. Второму решаешь, приходишь к третьему. И это беспрерывно. Я просто это понял. Я раньше думал, что вот одну-две проблемы решим, теперь все гладко, всю жизнь хорошо, и будем ходить. Оказывается, нет. И вообще вот этот путь, оказывается, интересный. Вот это, оказывается, смысл добавлять в нашей жизни. Я всегда выбираю цель. И вижу, что мои дети понимают меня. Не надо уговорить детей. Дети вырастут, поймут. Я уже вижу, мои дети уже понимают меня. Они понимают. Просто я писал себе ценности как отец, что я хочу сделать так, чтобы у моих детей было то, что не было у меня в детстве. Я написал себе, что я сделаю так, что еще Аллах сделаю так, чтобы мои дети знали то, что я не знал в их возрасте. Что мои дети умели то, что я не умел в их возрасте. Чтобы они видели то, что я не видел в их возрасте. Мой цель до того, когда они школу закончат и пойдут семью создать, показать им мир, научить их много навыков, несколько языков, показать им, как управлять бизнесом и так далее, до того, когда они пойдут в вузы и так далее. Потому что потом у них кто-то пойдет замуж, кто-то пойдет того, у них уже пойдет своя жизнь. А мне надо успевать до этого. Поэтому я их вожу по всему миру, показываю все, чтобы у них мировоззрение формировалось. Они учатся в разных иностранных школах и так далее. И я так делаю. А потом дальше у них будут определенные вещи формироваться, понимание этих вещей. Думаю, что дальше они сами будут двигаться. Ваша жена читает ваши книги? Да. И уделяет ли она время Да. саморазвитию? Да, постоянно. Я вожу постоянно по тренингам. Я убежден, что какая жена, такие дети. Потому что пророк Мухаммад ﷺ сказал, что мат это мадраса для детей. Потому что если жена не учится, она будет свою голову заполнять сериалами, заполнять свою голову всякие там, чей-то там, что красивее, что некрасивее, что там шмотками и так далее. И, соответственно, в голове детей будет это. Потому что все равно она же больше времени проводит с детьми. Да. А когда она проводит больше времени с детьми, метод воспитания мат лучше, чем отца все равно. Язык любви мат, она более мягче, более доходчивее, мягкая сила. И она передается проще. Поэтому меня воспитала моя мама, и я знаю, что это такое. Поэтому я очень ценю женщины, которые учатся, не понимают, женщины, которые не стараются брать образование. Хорошо, когда жена умеет готовить, хорошо, когда она умеет стирать, но это маловато. Мне нужны сильные дети, мудрые дети, а этого могут давать мат очень много. Поэтому постоянно надо создавать условия, чтобы жена не была уставшей, она могла учиться.
Просто всегда беру домработы на того. Или говорю, послушай, мне не надо, чтобы ты мне кастрюлю еда готовили. Я ему могу заказать. Мне нужно, чтобы ты, твое здоровье мне нужно, твои нервы мне нужны. И мне нужна здоровая жена. И моим детям нужна здоровая жена. И это очень важно, что поэтому постоянно сам книги покупаю, и мы обсуждаем, постоянно обсуждаем. Это необходимо. Это необходимо. А как вы смотрите на женщин, которые занимаются бизнесом? Это очень хорошо. Многие мужья или сами женщины беспокоятся о том, если они станут успешной бизнес-вумен, они потеряют свою женственность. Нет, это не так. Опасаются этого. Это не так, это далеко не так. Я, наоборот, свою жену аккуратненько толкал в бизнес. Ну что? Аккуратненько толкал. Я прихожу однажды, скажу вам эту историю. Прихожу однажды, смотрю, вы знаете, это было в 2012-2013 годах, по-моему. Я прихожу дома делаем ремонт. Я куда-то уехал, вернулся, постоянно не бываю. Вот где фартук есть, где кухня. Кухня, да. Она покупала итальянский кафель. Это итальянский кафель, вот я покажу вам размер такой. Вот такого размера, вот такой длиной. Одна штука стоит $54. Вот такой. Представьте, вот такой, вот такой. И я сразу понял, если, не дай Бог, я умру или заболею, она потеряет все то, что создал за всю свою жизнь. И моим детям ничего не останется. Я сразу понял этого. Вы представьте на минуту, какая разница, еда, что, обидится, что там, какой там кафель ты приклеил? Это что, кухня, кто это видит-то? И зачем это делать? Это очень дорого. Я сидел, посмотрел, рабочим сказал, больше не клейте. Больше не клейте. Снимите все, аккуратно почистите, отвезем, сдадим. Я скажу, как есть. Жена пришла, она говорит, а почему они не клеили кафель? Я сказал, любимая, я всегда покупаю то, что могу продать. Я это не могу продать, извини, это не поднимает ценность моей квартиры, недвижимость, не добавляет стоимость. Когда продам, кто-то приходит по квадратный метр оценивать его, а не по этим кафелям, которые ты на стенке приклеила. Она говорит, кто делает дома ремонт, чтобы продать этот кафель потом? Я сказал, да ты меня поймешь попозже. Я сразу понял, поскольку она сама не зарабатывает, она не понимает ценности дохода. Я сразу это понял, что она так относится только потому, что сама эти деньги не заработала. В следующий день я смотрю, ее подруга пришла домой. Я говорю, чем вы занимаетесь? Она говорит, она говорит, это одежда, как называется, кроет. Да, я говорю, кройкой занимается. Да, я говорю, вот работаю в цехе, там швейный цех, я крою одежду и так далее. Я говорю, ты умеешь это делать? Она говорит, да. А у тебя хорошо получается? Она говорит, да. Я говорю, здорово. А не хочешь, если цех открою, с женой работать вместе? Она говорит, я не подумала. Я жену позвал, сказал, послушай, я думаю, может быть, тебе этим заниматься стоит. И, в общем, я выделил им деньги, я им сказал, найдите сами место, где, что, чего. Они нашли место для аренды и начали делать. В общем, поработали где-то полгода, помню это. Я не понимаю, они на кыргызском разговаривают, я не понимаю, о чем они говорят. Но когда о деньгах говорят, чуть-чуть соображаю. Вот. Потому что похоже же о деньгах. И тут они делают отчет, это производство, понимаете? С производства они производили детской одежды. В производстве много проблем. Конечно. Найдешь швею, найдешь, заказ не найдешь, швей не найдешь, материал того, дизайн того, и там море проблем. Она раньше иногда мне замечание делала, что вы поздно приходите домой, у вас иногда даже время есть, вы сами специально придумаете работу, чтобы не прийти домой. Иногда были у нее капризы. Мне пришлось иногда объяснить, оправдать и так далее. А когда вот эта цех она начала, я прихожу домой, 12 часов ночи, ее нет дома. Я знаю, алло, ты где? Когда придешь? Она, я в цеху работаю, надо в 6 утра успевать самолет, отправлять товар, то 50. Я смотрю, иногда прихожу, один ребенок здесь, второй там, третий там, соберу их там по кроватам и так далее. Я все это фотографирую, собрал базу. Собрал базу, все. Потом самый интересный момент был однажды, когда в цеху еженедельно зарплата дают, каждую неделю, сотрудникам, швеям. И я помню этот момент ярко. И я лег спать там в зале, с краем ухом слышу, что они кухне делают отчет, и у них прибыль в неделю оставалась по 200 сом. Что такое 200 сом? Да. Нет, 600 сом. 600 сом. Это тогда было $15. За целую неделю. Почти круглые сутки она работала.
600 сом. Вы представляете? Да. Я потом пришел и сказал, послушай, уже полгода работаете, я хочу, чтобы ты вернула мои инвестиции уже. Она говорит, какую инвестицию, вы что? Там нету нормальной прибыли. Я сказал, подожди. Я показал ей фотографию, я говорю, послушай, мои дети вот так живут, тебя нет. И ты моя жена, раньше я пришел домой, ты заботился о мне, теперь я ищу, тебе по цехам хожу. Как это так? Помнишь, как ты мне иногда претензии проявляла? Она говорит, ну это надо работу поставить. Я всего полгода, это компания, бизнес маленькая. И потом я ей сказал, принеси свои отчеты. Ей было очень неудобно их мне показать, но когда она мне показала, я сказал, любимая, видишь, как нелегко зарабатывать эти деньги. А теперь запомни, ты купил бы, так зарабатывая, кафель вот такого размера, $54. Она точно поняла. Это был сильнейший урок. С того дня никогда не видел, чтобы она глупо тратила деньги. Никогда. Это был супер урок. Потом я через некоторое время сказал, любимая, все, с цехом закрываем, передадим твоим подругам, твоим сестрам. Я открыл, я говорю, другой за ним. Мне надо было, чтобы она развивалась. Я открывал ей магазин косметики, магазин того. Она дальше сама ездила в Россию, сама ездила в Казахстан, сама ездила товар, сама растамаживала, сама возила, сама делала. Мне нужно было, чтобы она выросла. А как? Как без этого? Я не понимаю людей, которые жену говорят, ты не должна работать. Что за слова такие? Кстати, да, актуальный вопрос. Нельзя так. Она не растет, и тебе станет неинтересно с ней. Жена должна работать, она должна учиться, она должна развиваться. Это необходимо. Уважаемые дамы, пожалуйста, уважаемые мужчины, разрешайте, пусть они работают. Вам самим будет легче жить с ними. Сам проще будут с ними обращаться. И самое главное, она станет умная. Соответственно, какие детей хотите, так воспитывайте жену. Помогите жену стать лучше, стать мудрой. И тогда она передаст это все вашим детям. Благодарю вас, Айтмурат Раджабович, за полезное, интересное интервью. Спасибо. Оно останется в моей памяти. Благодарю вас, что уделили время. Я знаю, что у вас очень плотный график. Желаю вам удачи. Спасибо за ваши книги. Спасибо за ваш фильм «Один на миллион». Вы на самом деле 1 на миллион. Желаю вам здоровья и успеха. Спасибо. Қадірлі көрермен, осымен біздің сұхбатымыз тәмам. Сұхбатты жай ғана қарап шықпай, міндетті түрде қолыңызға дәптер алып, конспектлеп алыңыздар. Бүгін айтылған әңгімелердің барлығы сізге бай болуға, бақытты болуға, білімді болуға көмектеседі деген үмітім зор. Келесі сұхбаттарда көріскенше сау саламат болыңыздар. Спасибо. Всего доброго. О, отсняли.